Всем привет! Я новый блогер, а именно, скорее всего, только роблоксерша. У меня есть старт в некоторых играх. Вот мой аккаунт. Если что, кидайте, друзья, всех приму. Мой псевдоним Пенечек. Ну, да. Ладно, давайте я покажу старт в одной из игр. Например, покажу старт в мир Дэнди. Вот мы уже в мир Дэнди. Вот мои тоны. У меня есть Брайтни, Космо с мастеркой, Поппи, Роджер тоже с мастеркой, Тиша и тоже с мастерством. Вот тринкеты. Это я брала на Космо. Вот. У меня есть... Так, у меня есть тринкет Бокстона, Шримпа, Луи, Тудлс, Тиган, Тиши, Фина и так далее. Но пока что я играю за Космо, и вот эти тринкеты, которые... Вот эти. Блин, не те. Короче, Дог Плюш и сапоги скороходы я брала на Тишу и училась водить. Ну, она на Космо я брала думающую кепку, по-моему, так переводится, и сумочку. Вот у меня проценты по твистедам. На Астра 33, не спрашивайте. На Блоте 29. На Боксе 100, на Брайтне 100, на Коне 100, на Космо тоже 100. Ну, так, мне брат удалил аккаунт прошлый, поэтому, к сожалению. У меня раньше на Эксоне было 30. Это было где-то серединный ивент. Вот. На Фине. На Флаттере у меня 31. На Гиге 37. На Глистине 52. На Губе 71. На Луи 100. Но это я объяснять не буду. На Поппи 100, на Разлдазл 100, на Роджере 100, на Скрэпс. Ну, она что-то мне мало попадается. Ну, я думаю, ее тринкет будет полезен для Космо, потому что могут выпасть аптечки. Сейчас я, так скажем, пока я коплю на Тиган, но стараюсь еще искать Шелли. Ну, в принципе, на Спрауте у меня 13, а на Ви я ее только недавно встретила на этаже. 7%. Ну, еще мне нужно найти еще Дэнди. Это было ознакомительное видео со мной. Так, что